ребята, и сегодня я наконец снимаю ролик. Да. Но сегодня я его снимаю не один. Смотрите, кто со мной. Это барашек Барбара. Да, я переиграл в Genshin Impact. По Genshin ролик тоже выйдет. Ладно, короче, не суть. В общем, смотрите, я недавно себе купил, заказали мы такой вот будильник видеоигры Minecraft. Вот, то есть здесь изображение Крипер, и он многофункциональный. Сейчас я вспомню, что там было. Давайте я вот здесь посмотрю. Здесь вот видите, есть такое табло. Сейчас я вам поближе его поднесу. Но я скажу, что оно умеет делать. Во-первых, это не только будильник, но еще и ночник, смотрите. Сам он мне не нужен. Сейчас я свет выключу, чтобы вам лучше понятно было. Так, сначала здесь. И потом тут. Вот, видите, светится. Так, теперь качаем обратный цвет. Вот. Это его первая функция. И здесь два режима. Есть просто включенный. Точнее, три. Есть выключенный. А есть какой-то демо. Не знаю, что... Надо загуглить, как это переводится. Какой-то он более экономный свет, не такой яркий. А также там этот... Ты долго его просто не трогаешь, но он затухает, его нужно брать той рукой. Трогать это. Вот. Не знаю, зачем такая функция нужна. Ладно. Так, также вот здесь есть разные кнопки. Также он может как бы показывать температуру. Сейчас у нас плюс 26 по Цельсию. Ой, блин. Вот. Так, также показывает время. Сейчас я снимаю, у меня 19:14. Вот. Также монт. Это месяц, то есть 11 по счету. И дата 17 дейт. А вот это типа дей какой? Суббота или это з? Не знаю, может это, конечно, по-английски будет четверг, но не знаю. Окей, это его функции, в принципе. Также он может делать другое. Смотрите, нажимаем на L. Теперь, допустим, у меня будильник стоит на 7. Давайте, чтобы вам показать, я поставлю его примерно на 19, допустим, на 19 час. Давайте на 19. Нажимаем сначала на set, чтобы... Ой, вышел. Так, вот нажимаем на set. Теперь нажимаем на... Есть up, а есть down. То есть вверх и вниз как бы. Вот. Сначала делаем 19. Потом опять set. Вот set. И выбираем. И вот, допустим... Так вот опять выбираем. Ближе сделаю, чтобы видно было. Так. 19:06, 07, 8, 09, 010, 011, 012, 013, 014, 015. Давайте на 016. Так, теперь смотрите сейчас. Вот, нажимаем раз, два, три. И теперь опять нажимаем на L. И оп. Теперь у нас показывает 19:15. Нам, в принципе, нам еще целую минуту ждать. Так что давайте я поставлю на паузу. Как только зазвенит, включу. Блин. Так, ребят, что-то время-то прошло, а будильник не звенит. Видимо, не получится сегодня это сделать. Но вы, в принципе, узнали, как это сделать. Сейчас будем разбираться с техническими шоколадками. Ну, знаете, в будильнике есть и минус. У него какие-то... мелодии какие-то очень странные, отстойные какие-то. Там не пи-пи-пи, такое как-то. Самое нормальное это вот Happy Birthday to You из пиколок. Над мелодиями что-то не постарались. Ладно, ребята, надеюсь, вам понравилось это видео. Ставьте ему лайк. Обязательно подписывайтесь на канал. Ну а я с вами прощаюсь. Всем пока!